Сьогодні у студії разом з керівником громадської організації Публічний аудит поговоримо про те, чому деякі українці не отримують субсидію та пільги та з чим це пов'язано. Мене звати Влад Волошин. Це програма Експертна думка. Не перемикайте, і приєднуйтесь до розмови. В нашій студії Максим Гольдарп. День добрий. Вітаємо добрий день. вас. Громадська організація публічний аудит». Трішки декілька слів про вашу громадську організацію для глядачів, щоб вони розуміли, чим ви займаєтесь, на чому зосереджена ваша діяльність. Контроль за публічними ресурсами. Це як Да. Кори... Контроль за публічними ресурсами. До неї ви... входять бувші аудитори mm -hmm. или действующие аудитори, mm -hmm. бывшие следователи, бывшие прокурори. Тобто mm -hmm. люди, которые розуміють, что такое. что такое правильное выполнение своих служебных обязанностей, бюджеты распорядителями, понимают, что такое бюджет, понимают, как воруют из бюджета, понимают, как это предотвращать. Ну, и, в за помощью субсидий. В том числе. Сегодня два года, как на посту президента у нас Петр Алексеевича Порошенко. Что вы можете сказать с этого привода? Ну, приветствовать можно президента Украины с этим. Я не его поклонник, не его сторонник, не сторонник политики, которую проводят эти люди. Вы сказали о субсидиях, это в частности результат деятельности сегодняшнего президента. Отмежевывать его от происходящего не стоит, потому что фактически эти два года его влияние на происходящее в стране было огромным. Парламент большинство его, правительство его, нынешнее правительство его, национальные регуляторы, которые создали тот обвал в платежах, это только его люди. Поэтому за всем тем, что происходит сейчас в стране, стоит ваш сосед Ванбанково. Угу. Скебліська Максима, отже, ми маємо ситуацію, коли постійно піднімаються ціни, натомість людям пропонуються пільги і субсидії. До чого може призвести взагалі от така ситуація, коли постійно, постійно цей маховик розкручується? Владислав, я б хотів ваше увагу звернути вот на що Первая фраза сказана хорошо. Мы имеем ситуацию, когда постоянно повышаются цены. Эти цены надуваются искусственно. Цены, которые вызывают потом потребность в субсидии, не есть экономически обоснованными. Экономически обоснованная цена ⁇ это цена по формуле себестоимость товара и рентабельность. Угу. Согласны со мной? Да. Ну, все просто на самом деле. А когда цена на товар завышается заведомо в несколько раз, для того чтобы поставить народ в условия вынужденности отдать свои сбережения, это точно не экономика и это не экономически обоснованная цена. А абсурдность заключается в том, что надутая цена в несколько раз на газ в два где-то раза на жилищно-коммунальные услуги потом делится. Это прибыль олигархата, то есть монополистов, которые являются собственниками газодобычи, которые являются собственниками теплокоммун энерго, власти, которая утверждая подобные тарифы явно не объективные, явно экономически необоснованные. Итак между ними чуть-чуть в бюджет и чуть-чуть маржу отдают народу в виде субсидий. То есть надули цену, кусочек из нее потом отдали. На мой взгляд, это абсурд, это неправильно, ведь гораздо правильнее и по-государственному, и с точки зрения экономики, установить разумную цену и не платить никому субсидии. Разумная цена, это, ну, с точки зрения сегодняшних экономических реалий, что это может быть? Какая, какая не больше трех 3,500-3,600 за тысячу кубометров. А не 7. Ну, никак не 6900. Угу. Все легко считается. Себестоимость украинского газа не может, быть, не может сильно отличаться от себестоимости газа других производителей, других стран-производителей. Давно ее называли кто 50, кто 70 долларов. Ну, я думаю, что 70 долларов это та себестоимость, в которую в том числе заложена дельта для развития газовой отрасли. Итак, запомните, 70 долларов. Угу. 70 долларов это ж не 6900. Не 6900. А, на сегодняшний день в структуре цены в 6, из 6900 2500 идет в Укргазодобычу. газодобычу. 2500 это деньги достаточные для Укргазодобычи, газодобычи, для государственного предприятия, для развития украинской газовой отрасли. Это здорово. Это здорово. Одну минуту. Остальное это налоговое бремя. Вот этого быть не должно. Все должно быть благоразумно. И к этим двум пятистам добавьте там тысячу гривен на доставку газа, на распределение газа, небольшой налог. Я понимаю, бюджет должен что-то получать от оборота денег в природе. Все. Вот вам и цена. Все очень просто на самом деле. Когда говорят о том, что э, украинского газа не хватает, вранье потому что э, добыли в 2015 году его 19 миллиардов кубометров, потратили 17 на людей. Кредитства укургазового добывания заявляют про то, что им потребнее инвестиции, но что вот и Я, я вам только понимания. что сказал. У, у них сейчас в цену в 6900 заложена достаточная сумма 100 долларов за 1000 mm -hmm. кубометров, которой хватит а, на развитие газовой отрасли. Это подтверждают все эксперты, все толковые люди, все, поверьте. А, две недели назад состоялось, даже не две, а полторы недели назад состоялось такое совещание экспертных голов украинских, которые разбираются в тарификации, в газовой отрасли, в энергетике, все без исключения подтвердили, что цена на украинский газ для украинцев не может быть 7 тысяч. Это ненормальная цена. Это экономически необоснованная цена. Из нее рождаются тарифы. Вы ведь понимаете, что если предприятие энерго, производящее для нас с вами тепло, раньше получало газ для производства тепла угу. по 3 тысячи гривен, так. а сейчас будет получать по 6 900 то ціна на її услуги на його услуги. в новому отопітельному сезоні буде ровно в два з хвостиком раза більше. 2,2, 2,3. Скільки ви платили за опалення в етом сезоні, якщо не секрет, можете сказати глядачам? Місяць скажите, до, 6, до 600 грн, Ну, будете платити 2000. Ви спросили у мене результати це... президентства Порошенка. Вот угу. это туда. Ми продовжуємо нашу розмову, Максим, Тому що ми запитали наших глядачів, чи взагалі чи вони оформлювали субсидії і що вони думають з проводу того, що відбувається зараз з комунальними послугами? І буквально за мить. А зараз почуємо буквально за мить за секунди. Ні, не оформила. Чому так вийшло? Не вірю я в ці субсидії. Ні. Не оформили. Ну, думаємо, що не вийде. А, ні, мені не. Я, в принципі, без субсидій, без оформлення, тому що мені не треба. Не маю права на це, так би мовити. Ну я ж так розумію, що мають право на субсидію там ті, хто тут малу зарплату отримують, чи пенсіонери, в яких мала пенсія, і вони не можуть дотягнути до. Субсидії, я думаю, що з такими шаленими тарифами, як у нас існують, є, є усіх потреба, але це не всі на, на це не всі. То на жаль, мають право. Одразу хочу сказати, що це в принципі всі ті люди, в яких ми брали інтерв'ю, ми нікого там не ні, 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 ваші сотрудники. Та та це, якби звичайні кияни, звичайно ж, і всі відповіли ні. Мы не оформляли субсидию. Слушайте, люди не верят в этом процессе. Владислав, люди просто понимают, что ну, уже, знаете, на своей шкуре, наверное, на как-то угу. а, понимают, что это, это, это большой, большой обман. А, еще раз: субсидии появились благодаря тому, что намеренно была завышена цена на газ и на коммунальные услуги. Появилась огромная дельта. И распорядители, то есть нынешняя власть плюс монополисты, чуть-чуть для того, чтобы заткнуть рты людям, из этой дельты отрезали кусочек на название субсидий. Это понятно. Да. Это раз. Два. Этот кусочек люди не получают. Ведь вы, если оформите субсидию, вы эти деньги получать не будете. Эти деньги напрямую идут опять же в монополию. Понимаете? То есть бюджет. А бюджет это мы это ну, мои налоги, это ваши налоги. Мы кормим власть имущих на сегодняшний день и собственников э, монополии, о которых uh -huh. мы только что говорили. Неразумнее ли, второй раз говорю, установить правильную цену на то и на другое и не кормить людьми, людей подачками. Ведь. Глупость ситуации заключается в том числе в том, что а, власть хвастается, что на сегодняшний день больше половины семей Украины претендуют на, на субсидии. Но ведь это говорит, когда кому-то начинают платить субсидии в мире, это а, говорит о том, что данный человек, получатель субсидий, не в состоянии самостоятельно прокормить свою семью в конкретном ареале обитания. В данном случае наш ареал обитания это Украина, многострадальная. А, Выходит, что у нас сейчас более половины семей, благодаря двухлетней политике человека, о котором вы спросили, не в состоянии прокормить себя и свои семьи и вынуждены обращаться за субсидиями. Разве это результат хороший? Разве это правильно? Тем более, что мы только что с вами разложили, почему появились субсидии, какова их природа и какова их цель. И третье. Год назад, когда только заговорили о субсидиях, публичный аудит предположил, что основная задача субсидии именно заткнуть рты, сделать так, чтобы люди сильно не возмущались. А, знаете ли, психологически подтянуть человека, ну, вам же как бы деньги дали, угу. чего вы будете говорить, что-то? Ну, по послед... Совершенно сказать. верно, вы У -у -у. из последнего будете стараться погасить, заплатить эти ненормальные коммунальные платежи, ненормальную цену на газ. Мои слова подтвердил, или мои догадки подтвердил в конце 2015 -го года, по-моему, Розенко, который сказал, респект, субсидии свое дело сделали. Мы добились в 2015 году отсутствия социальных бунтов. Вот и все, вот была цель. Он озвучил это с пьяной или там, с глупой, я не знаю, но это так. А, взагалі интересная ситуация с тем, что пильги на коммуналку диеты не будут. То, что не втрачають свою роль субсидии, такие тогда их... Важлива роль в том, что действительно вот закрывают рот людям. Когда люди узнают про то, что действительно пільги уже не будут настолько масштабны. Что вы имеете в виду под понятием льготы? Под, э, мать... Всех бывших, бывших льготников? Об этом речь? Нет. кабинет, кабинет министров скасовал пильги на коммунальные послуги, если мы, бу... мы отрабатываем субсидии. Бывших льготников, так, так сказать. Ну, э, я бы предложил не смешивать одно с другим. Объясню, почему. Э, в целом, политика льготничества или предоставления льгот в целом в нормальной стране должна быть адресной. Это исключит злоупотребление, это исключит дорисовку цифр, это исключит воровство денег, выделяемых на льготы. Льготники в данной ситуации, ну, скажем так, играть никакой роли не могут и не будут, потому что Выполняется четко поставленная задача. Задача изъять из карманов, сбережений, сейфов, банок, банков все те остатки средств, которые остались у народа. Угу. Это не голословные слова, это не популизм. Это цифры, которые имеют место быть и которые озвучиваются представителями власти. Еще приведу одни слова вам. Кстати, это сказал президент Порошенко и. Это сказала бывший министр финансов, вот эта иностранка, да. В 2015 году нефтегаз был докапитализирован на 150 миллиардов гривен. Перевожу на нормальный язык. В 2015 году власти удалось благодаря завышенным тарифам и цене на газ изъять у населения из сбережений на 150 миллиардов гривен. Так понятно? Не ищите здесь другой подоплеки, не ищите здесь другого экономического расчета. Весь экономический расчет забрать то, что осталось. Нет другого. Если бы было другое, мы бы сейчас с вами обсуждали, какие отрасли у нас начали развиваться. По-старому это называлось в политэкономии, в народном хозяйстве. Хоть одну можете назвать. Основная задача и политика сегодняшней власти ⁇ изъятие сбережений людей. Их много было этих сбережений. До Майдана оценивалось, что у людей на руках... Порядка 70-100 миллиардов долларов. Ну, в принципе, даже много людей на закордонах работают. Нужно было бы, чтобы на эти деньги натеилось. Может быть, момент. но обращу ваше внимание, раз уж вы этого вопроса коснулись, что деньги гастарбайтеров, их поток сюда уменьшился. Mm -hmm. Это говорит о том, что люди начали оставлять деньги за рубежом с прицелом на то, что они останутся там и вывезут туда свои семьи. Я ти один итог двох літ заявляє про профіцит бюджету пенсійного фонду, зокрема, так про те, що доходи становитимуть 110 десять мільярдів гривень. Вже є кошти державного бюджету 144 мільярди гривень, інші 13 мільярдів, всього 257 п'ятдесят сім мільярдів гривень. Видатки розраховані на рівні 256 п'ятдесяти шести мільярдів гривень. От цей профіцит це також свідчення того, що з людей зняли. Во-первых, Во я бы поспорил с фразой о том, что бюджетный, бюджетное направление имеет профицит и будет чем рассчитываться. Если профильный министр говорит о том, что не хватает 140 миллиардов гривен, я думаю, это основ, основной индикатор того, что происходит в mm -hmm. финансировании социальной политики. Вы правильно подметили, два варианта есть создание профицита, либо исключение дефицита. Первый вариант ⁇ это изъятие в виде налогов, сборов, завышенных цен на социально значимые товары, продукты и услуги денег у людей. Это первый вариант. Таким образом можно получать прибыль, назовем это так. <связь> Второй вариант ⁇ это включить печатный станок третий вариант под названием Эмиссия. кредиты совершенно верно. <как> третий вариант под названием кредиты я исключаю потому что кредиты сейчас Украине давать никто не будет если э, вам говорят с экранов что скоро нам дадут миллиард долларов и наступит счастье не верьте счастье <как> не наступит миллиард долларов не решит проблемы Украины два варианта печатный станок изъятие денег у населения у нас сейчас по максимуму попытаются забрать деньги у людей потом включат печатный станок а вот еще делать людям просто Брати в наступній частині нашої програми Експертна думка не перемагайтесь. Керівник громадської організації Публічний аудит Максим Гольдерп, є гостем нашої студії. Ну і тепер просто звичайне питання: що робити людям в цій ситуації? Останнє забираємо. Платити нічим. Багато хто говорить про хаос, який може виникнути взагалі на ринку комунальних послуг і їх оплати. Да, це правда. Вот, э, что люди, люди в не будут платить, и цей процесс может превратиться в хаос, да? Да. В коллапс, даже без так. коллапс. Без коллапс, ага. без причем? Сейчас попробую ответить. Mm. Первое. Власть обязана прекратить. Это это не призыв, это не как это не лозунг это то, что предотвратит коллапс, о котором вы сказали, и что предотвратит возможный социальный взрыв. Власть обязана прекратить политику грабежа своего народа с помощью экономически необоснованных тарифов, цены на газ и задранных налогов. Если это произойдет, то людям будет чем дышать. Каждый гражданин в Украине будет более платежеспособен, это оживит рынок, это в конце концов продлит жизнь каждого человека здесь. Если подобные условия, которые власти сейчас выдвигают, ну, во-первых, экспертные сообщества, во-вторых, некоторые благоразумные политики, и в-третьих, это то, о чем вам говорили ваши зрители, если подобные условия власть не примет, ну, будет примерно следующее. Люди перестануть платити, тому що вони, як, ну, чоловік завжди вибирає чи не жити. совершенно верно. Люди виберуть жити. Чи так? правда, що українці тепер будуть платити за газ ще навіть дорожче, ніж європейці? Если сравнивать доходы и расходы, то мы уже давно платим гораздо больше, чем европейцы в вопросах пропорции, если смотреть. А если говорить о цене газа для европейцев, думаю, пока еще нет. Хотя в некоторых странах цена на газ, конечно же, ниже, чем у нас. Я думаю, что украинцы не будут платить по этой цене на газ. Я думаю, до них дойдет. Я просто имею на еще и тот факт, что нет такого уровня оподаткувания, как хотят сейчас вести в Украине. то, про что мы с вами говорили. Основная, с, содержащ, содерж, основная часть нынешнего, нынешней цены на газ – это налоговое отягощение. Раньше это была при, примерно такая же сумма, это деньги, которые сразу же забирал нефтегаз в 2015 году. Сейчас это то, что якобы должно идти в бюджет. Угу. Конечно же… Бред, когда цена товара 2 500, это то, что получает газодобыча, причем с лихвой, да. а сверху налоговое отягощение в 3 с чем-то тысячи. То есть налоговое отягощение на цену товара превышает цену товара в полтора раза. Абсурд? Абсурд. Это к тому, чтобы вы не слушали рассказы о том, что э, цена на газ экономически обоснованная mm -hmm. и она социально всех уравняет. Вранью. Я вам дякую за розмову. Дякую за участь на нашій програмі. Будне сподіваюся, що ще обов'язково зустрінемось. Це була програма Експертна думка. і Ви чули експертні думки керівника громадської організації Публічний аудит Максима Гольтерба. Електронна адреса телеканалу Соціальна країна у вас на екранах. Друзі, пишіть нам. Крім того, зараз ви бачите номер телефону для рекламодавців та партнерів. Дзвоніть, будемо раді співпраці. Це телеканал Соціальна країна. Ми з вами.